Где-то в деревуху завоняло сильно бензином, короче. Воняет и все тут. Ехал за машиной, думал, может от нее воняет. Но вроде бы нет. Потом пропустил ее, все равно пахнет. Но открыл капот, а тут, короче, вот такая хрень на ремне приводном. Надо менять с ручником вообще. Страшно подумать, что там с ГРМом происходит. Так-то все вроде нормально. Ничем не пахнет. Давай, короче, откинем сиденье, посмотрим. Ну, естественно, он весь в потеках. Я не вижу, что потеки были прям свежие. Они какие-то уже засохшие, так сказать. Такой пейзаж! Вот я добрался наконец-то до деревни. Сейчас займемся одним важным делом. Я делал сравнение камер, можете посмотреть на ютубе этот видосик. Там есть такая камера, она очень плохо снимает. И я ее как регистратор, короче, в машину решил использовать. Но сейчас покажу, в чем проблема. Так, разрубаем. Чик. Чик. Жаль, она сама не выключается, когда питание отрубаешь. Ну вот. Короче, она через 30 секунд, по-моему, погаснет. А индикация вся находится вот здесь вот, короче. И не видно, что она снимает или нет. Вот она, индикация вся. Мигает. Но эти лампочки мне не видно при движении. Поэтому я хочу высверлить там пару дырочек, чтобы было видно эти лампочки. Поэтому давайте сейчас это сделаем. Так, сейчас уберем лишнюю запчасть. Блять. Как быстро она перепилилась. Устанавливаем. Знаешь, что знаю? Я когда записывал на флешку, которая U1, и не справлялась, там подтормаживал немножечко видео, я переставил значение настройки на средние. И теперь у меня флешка U3, а настройки-то я так и не поменял. И получается то, что я записывал все это время среднее качество видео. В принципе, оно нормальное, хорошее, меня устраивает, но сейчас я пишу на максималках, максимальная резкость и максимальное качество видео, то есть битрейт прям максимальный будет. Ну, посмотрим, что поменялось. Сейчас, короче, еду в магазин, хочу купить что-нибудь на вечер, посидим, поедим что-нибудь, взял пару нулевочек, ну, троечку. Видно меня, наверное, очень плохо. Это будет ночная съемка. У меня есть с собой свет. Я его позже достану. Будем его применять, конечно же. Здесь он просто не нужен, что на меня смотреть. Да, брось ты, господи. Я тебя умоляю. Сейчас, короче, ждем Гавра. Сейчас он выйдет и будем решать, что делать. Вариантов два. Либо херачим, короче, на водохранилище Истринское. Там отдыхаем. Ну и потом едем обратно. Я не пью, я за рулем, все дела. Либо сейчас он предложил куда-нибудь прокатиться, куда-нибудь съездить, что тоже прикольно, но я ему говорю, блин, мы здесь уже как бы все и так объездили, здесь не очень интересно для нас, мы здесь как бы, ну, местные, скажем так. Поэтому я говорю, надо куда-нибудь съехать, куда-нибудь далеко. А далеко это дорого, и долго, и затратно. И, короче, хочется. То есть идея прикольная. Вот, ну, пока что... короче, Гавр еще не вышел. Сейчас придет, будем решать. Решили ехать в Орлово. Да, попытаться. Вмутили чуть-чуть бензинчика. Только что прошел дождь. Все мокрое. Но мы же одаренные. Мы будем искать в мокром лесу дрова. Попробуем. Че нет-то?
Для дураков нет преград. Короче, решили тут. Все снимаю. Сейчас только что отсюда менты уехали. Я говорю, хуевая идея. Нормальная идея, мне нравится. Но Гавр говорит, все нормально будет. Главное разжигать костер, он не на битуме, а на вот этих вот остатках былой роскоши. Что, вот тут нельзя? Да, вот там что, нельзя? Зачем тут? Тогда А зачем там? Кумар сюда. Кумар будет идти явно наружу. Он отсюда будет идти туда. Да. А вдруг нет? Труба, смотри, какая тяга. Труба, конечно, заебись. Тяга нормально будет. Что, дрова есть, башмак чей-то есть. Все сосисонов набрали, блядь, я чуть башмак буду дожигать. Доедать. Что, посмотрим, что тут есть. Ну я без света вообще никак не могу. Не, слушай, а может я какие-нибудь дрова сейчас найду? Так, гипсокартон у нас не горит, да? Полипропилен тоже, по-моему, плохо горит. Почему тебе нельзя в бункер? Потому что там радиация? Ой, дрова нашел! Не могу, мне нечем взять. Я держу свет и камеру. Я сортир нашел, если кому-то надо. Я уже в другом месте его нашел. Нихуя! Это я куда-то не зашел. Ебать, развалится это все нахуй. Когда-нибудь? С Аладдинчиком. Ну, блядь. Не, я просто хотел пройти по этой хуйне, но, блядь, страшно, душа она развалится. Все не вечное, знаешь. Ну да. Слушай, а вот количество урок не устраивает. О, Я тут дров нашли. Ну ладно, какое дрова, это моя лавочка. У меня их 2. меня тоже 2. Всего 4 на сегодняшний день. Всего 2. Да, у меня тоже четвертый. Вот такая, 4-я? Ну да. Ну, блядь, опять он ее расщепил. Нормально. Юльки пойдет. Это мини. Не, нормально, полочка. А вот там, смотри, еще нормально растет. Вот. Можешь ее сломить или нет? Это пока еще она растет. Сейчас это надо обработать. По-моему, пересвет. Ой. Да. Ну некуда, бросай, блядь. Да-да. Спрячь меня, блядь. Блядь, сейчас опять закапает. Я без акубокса. Кидать. О, О! Огонь. походу лучше оно лучше ломается. Возьми ветки, хоть 3. А их сколько всего? 3, 4. Да, пойдем, нормально. Дальше смогу. У меня просто оборудование дохуя. Верхушку надо брать. Блять. Что ты там моргает? Мне сейчас главное баклажки не перепутать, да бензин с пивом. Да ладно, все примерно знают, что мы где-то в Московской области. А кто сказал вообще, что мы в России? Ну, короче, если мы по-русски разговариваем, это не значит, что мы в России. нормально мы так шифруемся по-русски, да? Ну да. Я номера, блядь, твои еле заблюрил, сука. Сейчас будем парк изучать. Да. Короче, сегодня еду я в деревню, останавливаюсь в магнит-магазин. Ну, машина, у меня, короче, пиздец, в машине начало вонять бензином. Я не знаю почему. Прям воняет и пиздец. Окно закрываешь, вроде, короче, получше. Остановился, короче, ну, получается, в магнит. Посмотрел все вокруг, прошел по машины. И, короче, ну, ничего не нашел, соответственно. Открыл там этот, понюхал, да, как он называется, ну, задний лючок, где я вырезал для бензобака.
Ну да, там, короче, крышка немножечко в потеках, но потеки, ну, не свежие, понял? Они как бы уже подзасохшие, такие уже старые. Думаю, хер знает, короче. Ну ладно, закрыл машину, пошел в магазин. Оставил, то есть, у меня 2 телефона на сиденье, камера, еще что-то, короче. Ну, мою Короче, в магазин, блядь, на полжизни. в магазин сходил, короче, прихожу, в машину сажусь, у меня вот настолько окно, короче, приопущено, пассажирское. Думаю, сука, вот, ну, Такие честные люди. ну реально, да. То есть там вот руку реально, ну, можно просунуть, как бы, и открыть, как бы, двери, забрать можно все это. Просто в этой На местности- изи просто. Давай. Просто в этой местности перевелись наркоманы. Походу здесь. Хуян берег пошли. Колодцы, это мое. Макс, расскажешь эту историю? Не, не думаю. Ну, девушке что рассказал. Пришли к самолетику. Вот такой вот самолетик. Прикольный. Бля, я сегодня просто как бомжара, нахуй, по Истре гуляю. Оделся в сельское, думаю, там, ну, что-то подремонтировать, что-то там перетащить грязно, там машину помыть, еще что-то. Поехали гулять, когда я тоже с теми же мыслями. Ну, костер, ну, воняет, да поехали еще на заброс, короче. Там это, ну, стекла, грязь всякая, короче. Мы не будем говорить про какой именно. Интересно, вот это вот оградительная херня кого-нибудь остановит? Ну, давай проверим. Давай это узнаем. Ты смог. Хороший разговор, в пизду ты для этого не в состоянии. Не ломай памятник. Чё ты штука не останавливаешь? Не остановила. Вообще Это, никак. знаешь, такое нежелательно. Не то, что запрещено, нежелательно. Это рекомендация. Да-да. А это что? Тут местные же товарищи это обустраивают. А, да? Да. Вот отсюда, если посмотреть, если веточки убрать, то в принципе прикольно. Кто знает, где мы, пишите в комментариях. Да! Ну вот и подошло к концу очередное видео. Сидели, погуляли, много, конечно, моментов не получилось заснять. Подписывайтесь на канал, оценивайте видео как сами считаете нужным. До скорого!